Дорогие друзья, я рада вас всех приветствовать. Давайте мы с вами в преддверии нового 2023 года посмотрим, что ждет каждый знак зодиака в предстоящем году. И сейчас мы остановимся на весах. Мы посмотрим, что же будут видеть, что же будут, чем будут заниматься весы в грядущем году. Позиция будет одна, выбирать ничего не нужно. Просто все представители знака весы смотрят данный прогноз и для себя получают ценную, важную информацию. Итак, давайте посмотрим, какая же будет общая атмосфера грядущего года для весов. Что же будет у весов? Вы знаете, год будет непростой в том плане, что от чего-то придется отказаться. Какие-то испытания, которые нужно пройти. Испытания, скорее всего, связаны с тем моментом, ну да, здесь даже гора на обороте. Испытания связаны с тем моментом, что нужно убрать из жизни все лишнее, либо принять тот момент, что от чего-то приходится отказываться. Но вы знаете, я не могу сказать, что вы здесь глобально теряете. Карта сад — это прекрасное новое начало. Во-первых, рядом с вами будут те люди, которые не дадут вам впасть в уныние, которые будут вот эти вот, ну давайте скажем, потери, да, хотя не знаю, насколько это потери, восприниматься-то это вами будет тяжело, действительно, это будет сложно. Но порой мы прощаемся с какими-то моментами нашей жизни и понимаем дальше, что это было только во благо, это только на пользу. Так вот, и в вашем будущем году, уважаемые весы, случится такое, что с чем-то придется распрощаться и войти в новый, светлый, цветущий этап вашей жизни. Как я уже сказала, рядом будут такие яркие, интересные, добрые, позитивные люди. Все, за что вы будете браться, вот вы знаете, такое ощущение, что вы груз скидываете, такое ощущение, что вы освобождаетесь из какой-то клетки и идете прям, вот знаете, в какое-то цветущее и продуктивное такое пространство, которое будет способствовать реализации всех ваших планов, целей и намерений. Давайте посмотрим, что же у вас будет в работе, уважаемые весы. Работа в предыдущем году. Вы знаете, у многих может отыгрываться такое, что человек погружен в работу постольку-поскольку и больше гораздо времени уделяет семье. У кого-то здесь обучение, у кого-то здесь получение важной информации. У тех, кто стабильно знает, что вот я буду на работе, здесь идут последствия каких-то совершенных ошибок. Какой-то отчет не доделали, какие-то там, я не знаю, поставки не отгрузили. Что-то такое, когда нужно исправлять сделанные косяки, давайте скажем так. И вы делаете это весьма осторожно, получаете необходимые для вас знания, информацию. Это является для вас определенного рода уроком. И рядом с вами, опять же, всегда есть люди, которые готовы вам помочь. Причем, вы знаете, скорее всего, в вашем случае это фигура мужчина, начальник, руководитель. Возможно, это ваш супруг. Есть люди, которые готовы вам, вот вы знаете, помочь преодолеть все сложности. Каких-то перемен глобальных в работе я не вижу. Все как-то вот очень ровно, очень спокойно идет. Разбираем то, что делали ранее, получаем знания в результате этого, получаем помощь от своих коллег, от своих близких. Все ровно, гладко и хорошо. А что в финансах? Финансы. А финансы, они здесь весьма многообещающие. С финансами все хорошо. С финансами все хорошо. Во-первых, хотелось бы отметить, что
Ваше финансовое положение, оно весьма стабильно. Плюс здесь с тенденцией на будущее. Здесь идет движение к цели, увеличение дохода, увеличение прибыли. Причем через взаимодействие. Взаимодействие с мужской фигурой. Мужчина очень хочет, чтобы ваши финансы шли хорошо. И, скорее всего, здесь как коллаборация. Вы с ним взаимодействуете в партнерстве, во взаимопомощи. И посредством этого вы идете к увеличению дохода, к увеличению прибыли. Ну, в деньгах деньги. Здесь денежные карты уже хорошо. Будут заключены новые договора, договоренности, устные или письменные ли. И вы знаете, вот с этим вот жезловым королем, да, здесь такой формат, что один другому помогает, причем один другому очень нужен, да, то есть здесь вы оба нужны друг другу, поэтому с финансами все хорошо, и хорошо не только в грядущем году, а хорошо будет еще и дальше. Здесь как будто создается такой определенный фундамент для того, чтобы в дальнейшем тоже получать определенные дивиденды, так скажем. А что в любви у весов? Что в любви у весов в грядущем году? В любви не так все просто. Вы знаете, здесь тоже каких-то глобальных перемен и событий я не вижу. У кого-то могут отыграться новые знакомства, причем эти знакомства, они будут с людьми более младшего возраста. Для тех, кто в стабильных отношениях, здесь момент, когда есть противостояние. Вот пятерка мечей, это могут быть конфликты, это могут быть разговоры, которые не очень приятные. Но, тем не менее, это не является какой-то там фатальностью для вас, это не является каким-то тупиком, а в результате здесь, знаете, как в споре рождается истина. В результате вот этих вот таких сложных ситуаций ваши отношения, они обретают новый виток, и идет подготовка к тому, чтобы выйти на новый уровень. У многих здесь отыграется как предложение совместного проживания, предложение руки и сердца, предложение какого-то нового действительно этапа в ваших отношениях. Но здесь пока больше речь не о том, что вы уже выйдете в следующем году, а о том, чтобы, вот знаете, вот мелкими тихонькими шажками, тихими шагами идти вот именно в желаемом, в нужном направлении. Поэтому в целом в личной жизни все весьма, я бы сказала, неплохо. Нужно отметить, что у вас весы, все будет зависеть от вас, вот в плане личной жизни. Все, что вы хотите достичь, вот как будто руль у вас в руках, и куда вам нужно, туда вы и едете, туда вы и поворачиваете. Поэтому все эти трудности, сложности вы, конечно же, преодолеете. И если говорить для тех, кто свободен, если говорить про вот эти новые знакомства, то нужно отметить, что, опять же, все в ваших руках. Что делать с этими мальчишками, которые появятся в вашей жизни? Куда их вообще принять, не принять, отправить, проигнорировать и так далее. Здесь все будет вам подвластно. К чему стоит стремиться весам в грядущем году? Наслаждайтесь жизнью, умейте получать удовольствие от сегодняшнего дня. И вы знаете, что здесь очень важно? Вот здесь с чем-то, да, действительно придется попрощаться, но, судя по всему, какие-то моменты стоит беречь. Вот что-то отпускаем для того, чтобы идти вперед, а что-то вот такое поистине настоящее, поистине ценное вы должны вот именно сберечь и никому не отдать. И да, вам действительно нужно, отбросив все старое, двигаться во что-то новое, на новый какой-то уровень, в новую жизнь, в новый виток вашей жизни. Открытые дороги, у вас все хорошо будет. Много сомнений, но в результате вы будете довольны. Это оборотные карты, которые всегда подсказывают какие-то нюансы, поэтому здесь у вас все хорошо. Действительно, с благодарностью принимайте то, что вам готовит 2023 год. Давайте посмотрим, чего стоит остерегаться. Чего стоит остерегаться весам? Дьявол.
Ну, здесь хитрость, обман, тайные отношения, все, что связано с искушениями, все, что связано с такими моментами, сила, здесь эмоции. И вы знаете, вот здесь, скорее всего, карта коса, крест, хотела уточнить, с чем это связано, от чего придется отказаться. Восьмерка пентаклей. Вы знаете, а здесь работа идет. Смотрите. Мужская фигура. Скорее всего, с этим мужчиной, с которым прекратятся взаимоотношения, вы связаны по работе. И какие-то проекты, возможно, какие-то сферы, они вместе с ним как-то пересекаются. Нужно будет от них отказаться. Все правильно. Сохранить то, что важно, то, что дорого. Это может быть какая-то параллельная работа. Это могут быть просто какие-то дела, которые вы делаете совместно с этим мечевым королем. Но, судя по всему, здесь есть момент некого такого искушения. Здесь может быть и симпатия, здесь может быть и хитрость, и могут быть какие-то эмоциональные такие очень тонкие моменты и нюансы. Так вот, осторожнее стоит быть в тайных отношениях, с искушениями, со своими эмоциями, когда действительно эмоции нужно уметь держать под контролем, в первую очередь свои. Ну и тройка мечей, это треугольники. Скорее всего, да, скорее всего здесь какой-то треугольник, да, даже потенциальный треугольник, если вы еще не успели вступить в эти отношения, скорее всего отсеется вот этот человек, с которым мог бы быть вот этот треугольник, вот эти отношения. Поэтому все, что касается чувств, эмоций, лукавства, треугольников, вот с этим будьте, пожалуйста, осторожны. Да, скорее всего, так оно и есть. Умейте радоваться, умейте наслаждаться жизнью. Ваша задача сохранить то, что действительно является истинной ценностью, настоящей ценностью для вас, для ваших близких, ну, в первую очередь, конечно же, для вас. Давайте посмотрим совет для весов. Совет для весов на грядущий год. Двигайтесь вперед. Во-первых, если стоит вопрос о том, чтобы ехать, либо не ехать, переезжать, либо не переезжать, карты советуют двигаться вперед. И ехать, и переезжать. Семья. Основная главная ценность. И колесница — это может быть не только движение в плане там поездки, а еще и прогресс. И вот колесница — это как раз-таки то состояние, когда вы держите руль в руках. Ну, у нас много раз вот эта вот карта маг, да, еще выпадала. Она говорит о том, что здесь вам все подвластно. И вам нужно двигаться вперед, стараясь контролировать вот это направление, в котором вы движетесь. Потому что как только вы выпустите руль из рук, вас унесет не туда, куда нужно. Плюс, смотрите, семья, десятка пентаклей. Все, что касается семьи, это для вас должно быть приоритетно. Обязательно нужно преодолеть те трудности, которые могут вставать на вашем пути, те трудности, которые могут вас как-то испытывать на прочность. И, скорее всего, это связано как раз-таки с отношениями. Поэтому вот такой у вас будет год, в целом продуктивный, в целом замечательный. Да, есть какие-то моменты, связанные с испытаниями, с проверкой на прочность, но тем не менее вы их пройдете при умелом, при грамотном подходе ко всей этой ситуации. Благодарю всех за просмотр, буду рада и благодарна за обратную связь. До встречи с вами в новых видео.